Быстрее, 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 быстрее. Проходи к двери. Дверь открывай. Дальше проходи. Чисто. Открышка. Все, отходи. Руки за угол. Выходим. Летом 22 -го года э, мой сын поступил в Луганский сельхозинститут. институт. Осенью, э, приезжая домой, он интересовался о передвижении техники и дислокации военнослужащих. Когда я убирал ячмень, э, э, я сообщил ему о том, что видел по дороге передвижение двух бронемашин. Когда на вопрос, нужны ли ему деньги на проживание, он ответил, что не надо, потому что ему дали деньги, перечислили деньги украинские спецслужбы. Дома у нас с женой произошел конфликт о том, что я с сыном занимаюсь передачи информации. Мой брат мне позвонил и поинтересовался, был ли прилет по больнице. Я сказал, что был прилет. Он сказал, что будет повторный, чтобы никто не выходил на работу. С конца весны 22 -го года начала замечать, что мой сын и муж интересуются скоплением военной техники, российской военной техники. И начали интересоваться, я работаю в больнице, они начали интересоваться, поступают к нам раненые, проходят через наш госпиталь или нет, ну, через вот этот... Ну, как бы, я, чтобы не скандалить дома, ну, как обычно приходила рассказывала, передавая информацию, я предполагала, что туда может нанесен удар со стороны ВСУ. Я поняла, что они общаются с украинскими военными, и передают им информацию через чат-бот или через мессенджер. Я не могу точно знать, сказать, потому что я не знаю. И когда я сказала, что это может быть небезопасно, то он сказал, что как бы можно все стереть и удалить, и ничего не будет. Но чтобы не было конфликтов в семье и скандалов, я Продолжала им рассказывать, были ранены или нет. А они, в свою очередь, ездили по поселку, смотрели, есть техника или нет техники.